Привет, друзья! Сегодня хочу выполнить сразу несколько просьб в одном ролике. Первую просьбу уже начала выполнять. Это была просьба почитать стихи у камина. Больше всего было таких просьб. И вот включила. Сейчас он разгорится. И начну выполнять вторую просьбу. Почитаю стихи. И заодно это будет и третья просьба. Пожалуйста, прочтите ваши первые стихи. Так вот, сегодня будут мои первые стихи. И еще одна просьба, о которой я чуть не забыла, хотя долго готовилась. Это был вопрос, даже не просьба, наверное, вопрос-просьба. Почему я не ношу украшения? Как я отношусь к бижутерии? Но начиналось там с того, что где-то промелькнула в моих роликах фотография, где было колье. Зрительница подозревает, и так и написала, что колье довольно-таки не из дешевых. Да, я согласна, не дешевое колье. И не сказать, что баснословно дорогое. Но тем не менее, сегодня у меня просто и обстановка не подходит к тому, чтобы то колье надевать. И я изначально надела красную свою вот эту кофточку. И поэтому подобрала к кофте, смотрите. Кстати, сережки еле-еле надела. Потом, может быть, я их как-то поближе смогу приблизить, показать. Вот они у меня тоже красненькие рубинчики здесь. Это комплект у меня. И подвеска точно такая же, с рубинчиком. И колечко. Рубинчик и зелененький листочек. А колье как-нибудь, если захотите, оставим на потом. Так что сегодня вот у меня вот такие наряды. Часики мои любимые золотые, которые я тоже в последнее время перестала носить. Потому что телефон всегда с собой. А может быть, я их берегу. Лежат они у меня и лежат. А теперь вот первая моя книжечка. Она вышла еще в Димитровграде. По-моему, в декабре. Сейчас посмотрим. 2 января. Подписана в печать 2 января 2005 года. Здесь мои самые первые стихи, написанные в 2004 году. Считайте, сколько мне лет было. До этого я не писала стихов. Никогда. Но об этом я уже говорила. Книжечка называется «Осенние грезы». Думаю, смысл поняли. Осенние грезы, осень жизни. Мне было, хотя и 40 с небольшим, да, я уже считала себя пожилой довольно-таки, ощущала себя почти бабушкой. Да я уже и была бабушка, потому что внучка в то время уже у меня родилась. И вот назвала осенние. Мой возраст осенний имелось в виду. А грезы, понятно, думаю, что объяснять не надо. То есть бред пожилой женщины, проще говоря. И посвящение в этой книжечке у меня такое. Познавшим горести и боль, хранящим веру и любовь, надежду на земное счастье, в дни бед и долгого ненастья, подругам, женщинам России, в ком нежность, неразлучность с силой, живущим в радости с печалью, вам эти строки посвящаю. Итак, выполняю просьбу вашу. И с самого начала, самое первое мое стихотворение. В голове проплывали разные стихи. Стихотворные строки, складывались они в стихи, я их не записывала. Об этом я тоже рассказывала, я долго не записывала, боролась с собой, думала, что я схожу с ума. И в конце концов, отбрыкиваясь от других стихов, я первым записала вот такое стихотворение. Не писала я стихов, не пишу, просто боль души ворошу. Ноющие шрамы ран нахожу, из стихов примочки наложу. Я отвар из строф вскипячу, так больное сердце лечу. И в ночной звенящей тиши ямбом успокою стон души.
Как вином настоем рифмы напьюсь, тихими слезами обольюсь, горько всхлипну в мареве хмельном и забудусь долгожданным сном. Вот такое стихотворение написала. И тут же начала искать, где, у кого украла какие строчки. Мне долго казалось, что это просто вот за всю жизнь много всего прочитала. И решила, что это в моей голове. Так как я начинаю сходить с ума, проплывают чужие строки. Одна строчка из стихотворения одного автора, другая из другого автора. Обложилась книгами. Тогда у меня ни компьютера, ни, естественно, ни ноутбука, даже интернета еще не было. Да он не так еще был распространен в 2004 году, тем более у нас там на периферии. И я обложилась книгами. У меня дома была богатая библиотека сельской учительницы. Стала листать, смотреть, но нет. Оказалось, нигде не нашла. Ну и пришлось согласиться, что это действительно мое стихотворение. Ну и дальше пошло-поехало. Сегодня я, пожалуй, прочитаю всю книгу, конечно, мы не прочтем с вами, а прочитаю одни из первых стихов, ну, первую десятку, 10 успею прочитать, нет, но здесь и песни, здесь есть стихи, которые уже давно стали песнями. То, что в песни превратилось, я включу как песню, вставлю, хорошо? Некоторые из этих стихов я уже читала, снимала ролики, и где-то на сцене читала, там, сям, в Москве, в Димитровграде. И есть ролики тоже, чтобы вам скучно не было просто сидеть на меня смотреть. Тоже их буду включать здесь, вставлять в этот ролик. Договорились? Итак, мои стихи, цветы моей души, проросшие на горьком пепелище, являются нечаянно в ночи, пронзая рифмой сонное затишье, как шепот листьев, как дождинок шум. Как трепет вещих струн волшебных усилий, из хаоса невнятных чувств и дум, сумятицы неуловимых мыслей, мечты весенней и осенних грез, улыбки светлой, потаенных слез, ноктюрном адовой глубинной боли, не по моей, скорее по Божьей воле, то ли искупляя, то ли плодя грехи, являются на свет мои стихи. Еще одно стихотворение называется «Плач старой клячи». Девочки, вспомните 90-е годы. А эти 90-е, они у меня еще длились и в 2000-е годы. Устала быть сильной, кобылой двужильной. Хочу отдохнуть. Песчинкой в бархане или каплей в стакане хочу утонуть. Хочу стать травинкой, былинкой степной, иголкой еловой в чащобе лесной. На дне океана медузой лежать, звездой неприметной в ночи чуть мерцать, быть перышком легким на птичьем крыле или камушком мелким в гранитной скале, желтым листочком кружить в сентябре или белой снежинкой порхать в декабре. Ах, стать бы мне буковкой в этой строке, воздушную рифмой в хрустальном стихе. Мне бы разок безмятежно вздремнуть. Смертельно устала, хочу отдохнуть. Осенние цветы. Морозом за ночь в лето разрушены мосты, в хрустальном глянце стынут осенние цветы.
Морозом за ночь в лето разрушены мосты, в хрустальном глянце стынут осенние цветы. Вчера еще живые, они в закатный час веселым разноцветием так радовали глаз. А к утру сединою покрылись лепестки, сегодня не порхают над ними мотыльки. И даже в этой мертвой торжественной красе блистать цветам недолго, недолго быть в парче. Осенние цветы, осенние цветы, морозом за ночь в лето разрушены мосты. Осенние цветы, осенние цветы, как символы прекрасной несбыточной мечты. Как заспанное солнце проглянет из-за туч, и лепестков коснется его прозрачный луч, так иней обернется алмазною росой. Заплачут лепесточки прощальною слезой. Пока за тучей солнце досматривает сны о знойном нраве лета и теплых днях весны, сияют чудным блеском последние цветы, как символы прекрасной несбыточной мечты. Осенние цветы, осенние цветы, морозом за ночь в лето разрушены мосты. Осенние цветы, осенние цветы, как символы прекрасной несбыточной мечты. Вот это стихотворение, которое сейчас прочту, как сейчас помню, в поезде написалось. С утра пошла в туалет в поезде, глянула на себя в зеркало, и тут же пришли вот такие строчки. В вагонном туалете пришли они мне, вернулась и записала. Нет, не люблю себя я по утрам. След от подушки на щеке, как шрам. Невыносимо в зеркало смотреть. Помадой бледность с губ, проблемы нет стереть. Бездонность пустоты, потухших карих глаз. Мне тушью для ресниц заштриховать за раз. На череду морщин, избороздивших лоб, привычно опустить волос пушистый клок. Ну вот, пожалуй, все. Я улыбаюсь снова. К проснувшемуся дню мое лицо готово. Но лишь осталась малость, душе моей предельная усталость. И как я ни стараюсь, напрасно только маюсь. Ах, тщетно эту малость замалевать пытаюсь.
Ну, что-нибудь веселенькое надо почитать. Ну вот. Веселенькое хотела, но следующее стихотворение называется «Грусть». Как случилось, я не знаю и не разберусь. Почему вдруг в моем доме поселилась грусть? Где-то адрес мой узнала и меня нашла. Может, в форточку влетела или в дверь вошла. Утром зазвенит будильник, только лишь проснусь, а уже колышет штору в изголовье грусть. В ванной, в кухне, в коридоре всюду грусть со мной. Гляну в зеркало, маячит за моей спиной. На работу ухожу, грустно мне кивнет. Целый день потом одна меня дома ждет. Вечером мне дверь откроет, улыбнется грустно. Грустно молвит: проходи, без тебя мне скучно. Вместе грустный чай попьем, в кресле посидим и под музыку Вивальди вместе погрустим. Спать отправлюсь, грусть тайком в спальню прошмыгнет. Как усну, в ногах свернется, до утра вздремнет. Утром зазвенит будильник, только лишь проснусь, а уже колышет штору в изголовье грусть. В ванной, в кухне, в коридоре всюду грусть со мной. Гляну в зеркало, маячит за моей спиной. Но ее не прогоняю. Хочет, пусть живет. Пусть хоть кто-то, пусть хоть грусть меня дома ждет. Вместе лучше, чем одной. Меньше ноет грудь. Хорошо, что в моем доме поселилась грусть. Так, ну опять какие-то грустные стихи. Ну вот, скажем так, смешное. Называется «Мартовский олень». Как же мне с тобою, милый, круто повезло. Почему тебя так резко влево повело? В волосах едва блеснуло тускло серебро, как в расхожей поговорке «бес тебе в ребро». Приподнять тебя с дивана часто тебе лень, а косишься все туда же, мартовский олень. Мне бы твою шевелюру загодя бы сбрить и охоту править влево навсегда отбить. Но хоть близок локоточек, все ж не укусить, и соломинку на тропку жаль не подстелить. Вот такое смешное стихотворение. Ну, еще такое. «Шизофрения». Оно писалось на полном серьезе, ну так, с каплями иронии в свой адрес. Шизофрения. Со мною что-то приключилось. Боюсь, что страшное случилось. Почти не ем, да и не сплю. Все день и ночь стишки краплю. Роятся надо мной спандеи. Порхают ямбы и хореи. Перихи комаром зудит, а напис голову кружит. Бесчетных строф полифония. Скажите, доктор, это не шизофрения? Ну, еще одно. Шаху Брунейскому называется. Говоришь, в гареме я любимая жена? Да катись, брунейский шах, с борделем своим на. Милый, все твои уроки помню на зубок. Отольются мои слезы тебе, дай лишь срок. Ждать теперь совсем недолго, уж не так люблю. Что осталось живого, все в себе убью. Вот немножко стихнут раны, отболит душа. На крылечко утром ранним выйду не спеша. Все былое, как соринки, я метлой смахну. Перышки свои почищу, крыльями взмахну. Что вздыхаешь, дорогой? Иль чему не рад? День придет, и станешь ты, как козел рогат. За уроки тебе тем же отплачу рублем. Будешь ты в моей отаре рядовым козлом. Вот такое смешнючее стихотворение.
Вот среди первых, ну, может быть, не 10, но 20 стихов, 30. Ну, первые они там, я счет им потеряла тогда. Какие-то записывала, бывало записывать, какие-то нет. Ну, вот они из сердца, из души, как будто из рваной раны, кровью вытекали. Вот так вот. Еще одно стихотворение «Долгий сон». Это тоже песня, кстати. В яме я, в глубокой темной яме. Здесь так тесно, даже не присесть. В яме я, в глубокой темной яме. Здесь так тесно, даже не присесть. Стены близко, не взмахнуть крылами, не расправить их и не взлететь. Бьюсь я в ней, теряя счет неделям. Локти и ладони стерлись в кровь, но еще на что-то все надеюсь. Вверх ползу и вниз срываюсь вновь. Вновь карабкаюсь по вертикали. Мне в уступ нащупать иль сучок. Глину лишь царапаю ногтями, да струится из-под ног песок. Я дополз, почти спасенье близко. Ветром ветку бы пригнула чуть. Там тепло, стрекозы вьются низко. Там под солнцем можно отдохнуть. Лишь рукой до края дотянуться, глубже спрятав рвущий горло стон. За траву схватиться, подтянуться. Сон, как явь, иль явь, как будто сон. Вновь на дне, вновь скрежещу зубами. Знаю, легче навсегда уснуть. Нет, самому не выбраться из ямы. Помогите же хоть кто-нибудь. Вновь на дне, вновь скрежещу зубами. Знаю, легче навсегда уснуть. Нет, самому не выбраться из ямы. Помогите же хоть кто-нибудь. «Пропало счастье» называется. Знаете, у нас стряслось несчастье. Из квартиры вдруг пропало счастье. Люди, вы случайно не видали? Наше счастье здесь не пробегало. Двери на замок защелкнуть мы забыли. Сквозняком с балкона их, видно, приоткрыла. И в эту щелку счастье тихонько убежало. Ах, знать бы, что ему у нас не доставало. С тех пор свою пропажу повсюду ищем, ищем. Все кажется, что рядом его скуленье слышим. Без счастья очень грустно и одиноко жить. То вместе, то поврось устали волком выть. В унынье и тоске дни медленно текут. Осточертело все, не радует уют. Но в каждую минуту надеемся и верим. Вот-вот вернется счастье и поскребется в двери. Ну и в завершение на сегодняшний день я тут много пропустила. Если захотите еще продолжим в следующем ролике. Ну, может быть, когда-то, да, в следующий раз напишите.
не надоели ли вам мои первые стихи? Они, видите, вот такие вот. Это никакие не стихи. Рваные раны моей души. Ну, конечно, не стихи. Когда бы не писала я стихов, куда бы делась от своих оков? Кто вырвал бы меня из пустоты? Куда бежала бы от тревог и суеты? С кем бы делила одиночество в тиши? Кому доверила потомление души? Как успокоила б мятежность? Откуда черпала бы нежность? Чем утолила бы свои печали? В чем утопила боль, чтоб замолчала? Как заглушила бы сердечный стон? А разве б слышала небесный звон? Где отмолила бы свои грехи, когда бы не писала я стихи? Ну вот, на этой ноте слышать небесный звон. Желаю всем счастья, добра, а самое главное – здоровья. Всего доброго, друзья! Будьте здоровы и счастливы! До новых встреч на моем канале у моего камина.